Здравствуйте, меня зовут Михаил. Я хочу вам показать серию костров. Вот этот на данный момент охотничий костер. Ну, я немножко переделал, чтобы чаю вскипятить. Ну, а суть такова: вот это бревно лежит как экран. Выполняет. Чай уже начинает кипеть. И к нему ложатся дрова, складываются. Так иногда охотники распаливают костер. Горит он долго и очень хорошо греет. Ну, это, так сказать, в мини-исполнении. Сейчас я вскипячу чай и покажу вам, как он делается. Вот стою, уже тепло мне тут. Ну, летом это, конечно, не так. Это зимой хорошо. Вот я убрал эти лишние палки. Вот примерно так ложится охотничий костер. Один из вариантов охотничьего костра. Бревно, и на него накладывается поленья. Сейчас он разгорится. А я пока чаю попил и с чагой. Вот чага, кусочки чаги. И вот она росла на березе. Здесь вот. С чагой и со смородиновым листом. Как-то так. Вон, в дальнейшем буду вам показывать сеть охотничьих костров и просто костров, спальных костров. Если кому интересно, смотрите. Будет очень большая серия костров, и каждый костер предназначен для каких-то определенных целей. Сейчас он разгорится и примет полную силу обогрева. Но это в основном индивидуально, на одного-двух человек. Более группы лиц, другие костры в дальнейшем буду показывать вам. И вы уже будете сами соответствующие делать для себя выводы. Вот обратите внимание, суть этого костра. Можно дрова между поленьями, так скажем, и бревном подкладывать снизу. Вот, вы видите снизу. А можно еще сверху подкладывать, короче. Вот поэтому он и ценен, как бы это. Один из вариантов ценности его. Вот он разгорается. Сейчас вы уже видите. Ну, еще не на полную мощь он пошел. Но как бы уже дает о себе знать. И само бревно поперечное тоже как бы греет. Вот в этом плане и ценен он. Ну, я надеюсь, вы поняли суть. На этом хочу попрощаться. Всего доброго. В следующий раз покажу что-нибудь интересненькое. А на этом спасибо большое за просмотр. Всего вам хорошего. До свидания.
сохранится.